нас сегодня вторник, 7 апреля. Топим баньку. Мы, в общем, рано радовались. У нас вчера выпал снег. Сантиметра 2-3. Смотрите. Вот он начинает потихонечку таять. Тут немножко подзамерзли. Мороз был. Аккуратно, ровный. Вот эта часть не очень, вот эта часть прям есть, прям даже белый, видите? Вот хочу с ними что-нибудь сотворить. Да, цыган? Погода сегодня ветреная. Солнышко светит, но ветер холодный прям. Мы решили очень разжечь костер, картошечку пожарить. Потом вкусно кушаешь, дочь. Кетчуп, соль, вилочка, как положит, так в руки и лицо чумазы у тебя. Правда? А где лицо чумазы? Вытри. Все? Да. На руки посмотри. Отличная еда. Да, сама? Которая оставалась у нас когда льда, немножко расколола, чтобы она быстрее растаяла, а то мешает вот уже прибраться. Так, где у меня вот эта щетка красная?
такую щетку сделала. Вот сейчас вот так вот, чтобы ничего не тазить, все сухое. Зачем нужно от этого льда избавиться? Мы вот тут на улице немножко подзамерзли с детишками. Решили немножко согреться костром, да? Да. Детишки загородили это камнями, чтобы было безопаснее. Аккуратно сзади колодец. О! Так вот. Мам, картофель добавь. А? Картофель добавь. Ага. Thank you.